мы продолжаем тестирование с данного камина, сдаем его точнее. Значит, вот у нас на втором этаже дымоход Шедель. Сделана разводка теплого воздуха через такой тройник большой в 3 комнаты. В этой комнате температура, которая выдается через час стопки, 30-40 примерно. При этом на дымоходе 16 градусов. Вот такая же температура, нет, на рядом идущей стене 12 градусов. Так, в этой комнате у нас вот такой туннель в суперизоле, и из него идет тепло 40, ну а если так направить в середину, под 50 градусов. При этом температура на кожухе 17 градусов. Ну и третья комната, тоже выход теплого воздуха. Из него идет 43. Дымоход переходил Шедель потом в нержавеющую трубу с изгибом. И вот так вот потом уходил в чердак и на крышу. Все зашито суперизолом. Соответственно, это ничего не греется. Итак, вот, собственно, сам камин. Он изготовлен, применили мы топку Гавриловы сыновья. Вот. А также конструктивно корпус камина сделан из плит Шамотека. Тоже производство Гавриловы сыновья. Вот такая вот плита. Итак, сейчас вот для понимания, как работает камин, какая динамика нагрева. Прошло чуть больше часа, мы имеем на корпусе камина 47 градусов на фронтальной части, над дверкой 59. На боковых поверхностях на том же уровне 28, за счет того, что они удаленнее от непосредственных этих самых конвекционных каналов. Значит, возле решетки конвекционной у нас 31, из решетки выходит, ну, вот так вот, 46 градусов. При этом вверху в самом 30, потолок 20. Вот такие, уважаемые друзья, замеры по функционированию тандема каминная топка Гавриловы сыновья и конструктивный материал Шамотек. Рекомендую использовать такую комбинацию, так как существенно улучшается комфортность работы этого камина для, скажем, жильцов дома, так как, сами понимаете, непосредственная температура от корпуса идет, переизлучается и идет уже 50 градусов, а не высокотемпературный какой-то конвекционный поток. Здесь мы сделали такую смешанную технологию, и конвекционную, и аккумуляционную. Ну, скажем так, для того, чтобы сочетать все преимущества, которые может дать данное оборудование. Час топки, обратите внимание, чистота стекла, она как была прозрачная, абсолютно кристальная, так и есть. Цвет шамота, да, он немножко, скажем так, немножко приобрел кофейный какой-то оттеночек, но он белый и чистый. Ну, есть разница, если вы видели, как работают там некоторые камины, у которых и стекло черное, и все внутри черное, то вот как бы это в данном случае могу уверенно сказать, что качественное оборудование, правильно сделана пропорция распределения воздуха на чистое стекло, на горение, и это все дает
эффективную и комфортную работу камина. Так, дорогие друзья, рекомендую покупать, заказывать и брать установку под ключ, оборудование Гаврилов и сыновья с применением их технологий, с применением всех их преимуществ, обещанных гарантий. Как официальный представитель данной компании в Харькове мы это все обеспечиваем. Заказывайте камины, это благо, это добро, это радость и счастье. Всего наилучшего.